Не беда, коль друзья пришли на помощь, значит злу не бывает никогда. Любые бессильные угрозы, коль дружеские руки сплели, и дети, и Деды Морозы, все добрые сказки земли. Дедушка Мороз, ребята не видели тебя целый год, расскажи, чем ты занимался. Я, друзья, всегда в полетах, то в космических высотах, то у полюсов далеких. Все, над чем я пролетаю, ледяной рукой хватаю. Ну а к вам пришел не злой, даже добрый и простой. С Новым годом, друзья! Поздравляю всех гостей, поздравляю всех друзей! Спешила сквозь пургу я и сквозь метель, бежала по сугробам и по льду, чтоб пожелать, ребята, вам веселья и счастья в наступающем году. Сколько здесь вас собралось, значит, праздник рядом, только елочка грустит. Слушай, Дедушка Мороз, ты принес пургу и стужу, лед на речках и на лужах, лыжи, санки и коньки, а на елку огоньки. Дед Мороз, нам помоги, чудо-дерево зажги. Ну что ж, друзья, я помогу. Мой посох волшебный исполнит все желания мои. Всем вам елочка видна, ведь прекрасная она. Раз, два, три, елочка, гори! Не загорелась. Давайте еще раз гром скажем. Раз, два, три, елочка, гори! Вот елочка горела. Давайте веселиться. Да, хочу. Давайте танцевать, ребята. Так, ребят, тишина, послушали. Нам помогут провести нашу небольшую пятиминутную разминку танцевальную девочки Лена и Даша, да, которые пришли к нам из сказки. И еще у нас тут помощница, мама героини нашей сказки. Пожалуйста, девочки, поднимайтесь на сцену. А те, кто не боится, да, танцевать, Дед Мороз посмотрит. Вы выполняете те движения, которые выполняют наши девочки.